Война, Господа. Если бы не Господь, где бы мы были? Великий Бог, Он для каждого из нас излил свою любовь в Сыне Своем. Нашел, омыл, одел, поставил на путь спасения, идет всегда рядом. Помогает во всех случаях жизни. Дал Слово Свое, Библию как путеводитель, как правило дорожного движения. Да. Ездишь по правилам, все нормально. Только где-то заехал в сторону, оба, штраф приехал, прилетел. <coughs> Хорошо, если маленький. Иногда говорят, Господи, спасибо, что взял деньгами. Да. Э, я очень рад находиться на этом месте, в этой церкви, вместе с вами. Благодарность пастору, всем служителям. Чувствую себя как дома потому что мы одна большая семья. Все мы взятые из того рва погибели, кто по колено, кто по пояса, кто по самые уши. И Бог, Он всех поставил нас на путь спасения, признал нас верными, поставил нас в служение. Слава Господу! Я хочу напомнить сегодня для каждого из нас за наш, за наш статус. У нас есть статус. Самый большой статус. Мы дети нашего Господа Иисуса Христа. Вы знаете, когда я э, вообще э, с детства был верующим атеистом. Вы знаете, что это такое? Быть верующим атеистом. Верующий атеист, это когда тебя с детства научили, что Бога нет, черта нет, пей, гуляй, веселись, душа. Один раз живем, надо все попробовать. Ну вот я напробовал. 17 лет, это 1978 год, я уже попал на 10 лет и вышел оттуда уже в системе. 6 лет, колясь маком, и э, так продолжалось долго, 23 года. 15 лет отслеженных. И мое мировоззрение было такое, я верующий атеист. Плюс э, черный движ, воровские понятия, и все оно ну, так продолжалось очень долго. До тех пор, пока эти понятия и этот взгляд на жизнь он не рухнул. Рухнуло здоровье, друзья, все это пошло под откос, э, ты никому не нужен. Э, очередной раз укололся в пах, парализовала по пояс на бладхате. Э, все, лежишь, ты понимаешь, что тебя сегодня-завтра завернут в коврик, где-то вывезут, как обычно делали, потому что ты уже никому совершенно не нужен. И в этот момент приходит. И я уже, знаете, согласился с тем, что я умру. Знаете, как-то... Я знал, что ничего нет, это как выключен телевизор работы, раз выключили через... Ну, ну типа нет, все. Но как-то все равно было страшно. Где-то какая-то мысль была, что это еще не конец, что где-то, наверное, что-то еще как-то будет. Но Перед тем я верующих себе даже близко, даже близко не поступал, не подпускал. Это на тридцатке я сидел, был смотрящим, там где-то верующие пустили христианскую музыку, и я э, одержимый духом таким бесовским пошел, забрал у них тот, мой магнитофон с теми песнями, сам не понимая и не, не разбираясь даже в сути этих песен, просто по, на, на эмоциях по вот так вот, пошел, забрал, сказал же еще раз услышу, вообще, короче разгоню вас здесь вот такая вот была позиция понимаете взгляд на жизнь это очень важно знаете когда у тебя есть позиция позиция правильный взгляд на жизнь и вот когда я уже согласился с тем что умирал пришла соседка соседка которая там жила которая меня видела иногда и вот она знаете бог ей с самого утра сказал пойди скажи там лежит лежачий скажи что я тебя люблю, Бог ей говорит. Она сопротивлялась, ну как же ж я молодая, красивая, пойду, там же там же наркоманы. Ну, куда же, куда ж идти? Вот. И все-таки она сдалась и где-то вечером она пришла туда с миски супа, пришла, цок -цок -цок, постучала, что тебе ну, там же ж, там лежит у вас лежачий, вот я далеку супа. Ну давай бегом. Она раз, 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 раз прибежала, поставила эту тарелку говорит, Юра. Тебя любит Бог, Иисус Христос. Обратись к Нему, и Он поможет тебе. Он даст тебе жизнь. Развернулась и побежала. Вот это были все слова Благой Вести. И я ее услышал. Который тот, который уже, знаете, был обречен, взятый на смерть, который согласился с тем, что завтра мне умирать, завтра, послезавтра умирать. И это был как спасательный круг, понимаете? Кто-то меня любит, кто-то меня любит, и кто-то еще еще какой-то на меня что-то, какие-то взгляды. Он хочет мне помочь. И я, знаете, совершенно ничего не знаю. Вот понятие о церкви, это только вот эта песня «Золотые купола». Ну, ветер северный. Вот это вот все, что я знал о церкви, о верующих. И, знаете, и о Боге, по сути. И все-таки, знаете, как-то так оно само. Я просто закричал. Я был один, там чувак не лежал, лежачий, неходячий умирающий, и я просто закричал в небо, Господи, не хочу умирать, приди в мою жизнь. Буду служить Тебе. Откуда такие слова? Откуда такие слова? Служить, да? И, знаете, на следующий день ничего не произошло. Я уснул, на следующее утро я проснулся. Раз-раз, а ноги мои живы. Господь, вы знаете, он никогда не опаздывает. Никогда, даже самое каменное, черствое сердце, он все равно найдет вот этот момент, когда нужно послать своих детей, послать своего вестника для того, чтобы принести благую весть. Выбор за нами. Выбор был за мной. Я уцепился, уцепился, держусь вот уже 20 лет. А в этом году 20 лет я принимал на крещение в тюрьме. В тюрьме. Первое, что я встал на ноги, побежал колодца, э, в мысль «надо же раскумариться». И, и только я подумал и, на, и взял направление, где дадут без денег. И знаете, я внутри себя услышал голос «если ты еще раз уколешься, ты умрешь». И мне стало так страшно, и это желание пропало. И вот уже э, oh, 2006-2004 года... Э, Бог дал свободу, бы всякие кумаробы, и все просто ушло, а в 23 года я прокололся. И вот такая была милость Божья, явная милость Божья, и с того момента я начал, э, начал, э, пришла мысль, что Бог все-таки есть. Вы понимаете, поменялось мировоззрение. Пришла мысль, что Бог все-таки есть. Я не пошел в церковь, я начал пить. Кололся, не кололся, потому что вся жизнь в кайфе в этом, знаете, надрезу голову, больной, разбитый, везде возле меня разруха, ничего не осталось, и тяжело было надрезу, я начал пить, забои были страшные, все-таки меня посадили, посадили, милиционер сам пришел ко мне, говорит, Юра, ты не знаю, что там украл, на складе залез, украл". я говорю, это я украл, ну, сидячий, уже такой, это я украл, Он говорит, ну, хорошо, спасибо, молодец, через два дня приехали, Посадили, отвезли, накормили, переодели, посадили, и я уже ехал туда с такой, знаете, в тюрьму, ну, наконец-таки какие-то изменения, все, иду в церковь, никакой, никакой, никаких смотрящих, никаких черного движа, иду в церковь, только в церковь, только в церковь, все, приезжаю, этап, ну, кто знает, этап тро это сама... Если там выходишь, сразу тебя распотягивают, там э, смотрящие. Ну что, где браток был, где сидел? Это самое. как Думаешь, дальше жить? Но э, я все, все время ехал и сам себе говорил: ну все, теперь ну, только церковь, только Бог, только церковь. Никакого понятия не было об этом. Но но я знал, что Бог есть и Он обязательно поможет, потому что Он меня вытащил из этой греховной именно не из греховной, а вот из этой наркотической. Он мне помог. Он пришел тогда, когда я к нему возвал. И, знаете, они, ну и как еще, и ну я мол, там смотрящий, там то, там то, там Они, о, братан, все, косячок, давай, все, и как ты думаешь жить дальше? И меня поняли, я говорю, ну как, дальше ж движешь, все нормально. И, знаете, после этого, когда вот это все, смотри, на закончились, я вот уже вечер, и я лег и целый ночь проспал. Я целый не проспал, а прорыдал. Прорыдал от того, что я увидел, что я слабый и такой немощный. Хотел сказать одно, ехал с одним настроением, а у меня не хватило сил сказать сказать это в открытую, что я все завязываю с этим, что я иду в Господу. И с утра там как раз, там где я был, это 71-й зона, коростень, строгий режим, и как раз на том помещении. В сексе в этой там и, и смотрящий за зоной, за... короче, весь движ этот черный. И Артюра, я только встал, говорит, иди к нам чайку попей. А там каждое утро собирались все там, разнарядка э, по зоне, в кому что, камушок. Э, зачем смотреть и за кем подглядывать. Вот, <coughs> говорит, иди к нам, чайку попьем. Я встал, говорю, нет, браты, нет, говорю, все с вами, я больше пить чай не буду. Я иду к Богу. Я не я хлопа, все такая тишина, такая секция большая, на 100 человек, и ты все, ну как? за зоны зовет тебя чаю попить, а ты отказываешься. Я отказался, развернулся и пошел. в догонку уже там какие-то колкости полетели, но я вышел оттуда, пошел, на локалку по улице походил, и знаете, я э, очень благодарен Богу за то, что Он дал мне силы это сделать уже на утро. Надо было делать это с вечера, но я сделал это на утро. Я сжег вот эти мосты, знаете, с прошлой жизнью. Я стал в позицию, я сдал в позицию, потому что так научно, сзади никакой. Только вперед, сказал, сделал. Все. И знаете, Бог дал силы пройти этот путь. Попал на четвертый день молитвенную комнату, наконец-то по спискам. Там покаялся, старший брат тоже стал рядом со мной на колени, не было служителей со, с погонами. Вот, они... И мы просто помолились Господу, и Господь пришел. Господь пришел, и моя жизнь изменилась. Появилось желание, знаете, считать Библию, искать себе потыгры, ищи свои. А свои не стали. Это, это те, кто ищет Господа. Это те, которые, ну, хотят изменить свою жизнь. И э, э, принял же там же швобное крещение. Освободился, пошел э, сразу в революционный центр сразу же. И вот уже это 2006 год оставил 2,2. 2. Были там зам начальника колонии, был против, офицеры все в один голос, хай служит Господу. Что будешь делать? пойду служить. Какой ты столько прокололся, такой у тебя послушный список, и будешь служить Господу. А офицеры встали, ну, как обычно, никто не с начальством не спорит, говорят, хай, служит Господу. Говорят, ну, смотри, я тебя если увижу здесь на зоне, ну, если еще раз пойдешь, я тебе, короче, это... Через два месяца я уже с Библией в руках в команде тюремных служителей я иду, и он увидел так на 100 метровке, раз где-то заховался, заховался, потом через год уже мы там столкнулись, он говорит, ну, молодец, смотри, какая что колония с тобой сделала? <laughs> Видишь, какие мы молодцы. Я говорю, да, если б не Бог, если б не Бог. И знаете, вот я просто, знаете, когда меняется взгляд на жизнь, Бог обновляет разум. Это очень важно, знаете, чтобы наше обновление разума, происходило постоянно, чтобы была вот эта ух, перезагрузка, знаете, чтобы вот эта вот перепрошивка. Перепрошивка, совсем другая программа. То смотришь как э, бандиван какой-то на, на все обстоятельства вокруг себя, а так смотришь, как Божие, как Божие дитя. Первые свои шаги веры я делал на зоне. Там ну, не просто быть верующим. И э, когда надо было поступать, так как ну, я знал, как надо поступать, но, э, но уже как верующий я не поступал так. Я разворачивался, уходил. Я ну, проклинал, еще матюкал того человека, который меня публично оскорбил. Я должен был сразу реагировать но я этого не сделал, я понимал, что это правильно, и я, моя молитва, и я не молитва, а я, ну, просто проклинаю его. Потом раз приходит, так неправильно, как, это что ж, надо что делать, что в Библии написано, как надо поступать в такие ситуации? А, надо молиться за проклинающих, за гонящих. Надо... А как же ж молиться, если все внутри кипит? И так, Господи, ну чтобы не него руки ноги отвалились. Господи, ну". я понимаю, что это не молитва, это проклятие. Я начинаю себя внутренне э тренировать, делать так, чтобы ну, хотя бы какое-то подобие было на молитву. Я начал за него молиться. Он вышел на улицу, позвал меня, это человек, который меня публично ну, обозвал, оскорбил, и при всех он извиняется всех извиняется, понимаете, это, ну, просто на зоне, чтобы кто-то извинился публично, это, ну, просто, а я понимаю, что это просто Бог начал работу, Он мне, как младенцу, показал, что если мы по Слову Божьему делаем, даже в таких ситуациях, когда, когда это, казалось бы, нереально, Бог все равно действует, он располагает сердце, и человек делает то, что необходимо. Это первые шаги, знаете. И вот что я хотел сказать. Вот смотрите, мы живем все. Вот как я сейчас вижу это, э, вот мы рождаемся водами, правильно? Всем нужен Иисус Христос. Без разницы. Ты верующий с детства в десятом поколении. Или ты, ну, грешник, тебя за уши еле вытащили, одни уши торчали в этом грехе. Всем нужен Иисус Христос. Аминь. Всем нужен Иисус Христос. И, э, все мы, и вот цель нашей жизни, на протяжении жизни мы обязаны перейти, вот знаете, вот команда водами. Вот как смотрит Бог отец. Вот земля, да, и вот команда людей водами. И есть команда людей в Иисусе Христе. И вот это первая команда, это статус твой, грешник. Так или нет? Грешник, какой бы ты хороший ни был, если ты не принял кровь Иисуса Христа, если ты не принял Его как своего Господа и Спасителя, ты пойдешь не э, туда, куда Бог хочет. На протяжении всей жизни мы просто обязаны перейти из одной команды в другую команду, команду Иисуса Христа. И тогда статус нас меняется. Что происходит? Это происходит в момент рождения свыше, когда Дух Святой поселяется в твоем сердце. Грехи твои прощены, твое имя записано в книге в жизни. Начинает появляться интерес в Библии, начинает появляться интерес, формируется новое творение. Не подлатать старое а ты становишься новым творением, новым творением во Христе Иисусе. Все новое, новые желания, новые, новые стремления, мечты. Тебе хочется делать добро. Раньше, если ты прошел мимо кошелька, который упал, и потом неделю не спишь, ты его не поднял. Снизу он тебя, сколько там денег себе фантазируешь. А если такое что-то вот, такие человек поднял, так он ему руки жег, он его взял, потом бегал и искал хозяина, потому что, потому, что, потому что Бог внутри тебя, он уже не любит этих вещей. И тебе от этого, ну, плохо. Когда ты делаешь плохие тебе плохо это, потому что Бог, живущий в тебе, он, он, он хочет, чтобы был ты другим. И как важно жить, знаете, что такое счастье? Это когда ты в гармонии с Богом, в гармонии с самим собой, с окружающими людьми, делаешь правильные вещи, твои желания совпадают с волей Божьей. Ты, ты делаешь что-то, тебе хочется. Это угодно Богу. Бог тебе помогает, и ты видишь это, эту Божью руку, и оно, оно совершается у тебя на глазах. Слава Господу, чтобы мы все жили благословенные. Господом жизнью. И вот наш статус. Смотрите, это 1 Петра 2, 9. Известные слова, современный перевод. Вы же род избранный. Бог избрал нас. Бог избрал, Он призывает каждого. Он не хочет, чтобы кто-то погиб, да? Он хочет, чтобы, мы, чтобы все люди имели жизнь вечную. Но выбор за нами. Бог случится в сердце каждого человека. На протяжении жизни обязательно будет один, два, три, у кого-то больше шансов обратиться к Господу. У меня был единственный шанс, может быть, не единственный, но именно в тот момент, когда ну, не из большой любви к Богу я пришел, а, а просто от, ну, от, безысходности, от безысходности. Но Бог, Он любит, и Он протягивает руку к каждому. И вот смотрите, вы же род избранный. Те, кто уже поверил, кто пошел, кто принял его в свое сердце, и Господь уже никогда не оставит. Даже если ты два раза упал, десять раз упал. У меня тоже были такие случаи, знаете, когда уже столько этих революционных центров было. Когда-то был директор центра, потом там церковь развалилась, и он упал, короче. И столько были этих центров, когда я его хотел куда-то отправить, и он сказал, кто? А, Коля Орлов. Нет, а ты что? Не, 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 не. Он в прошлый раз ко мне в сумку с водкой принес там где-то в кустах спрятал, а потом, говорит, через 2-3 дня начал туда нырять, говорит, сначала один пил, потом говорит трое, потом, говорит, вместе с натамником, говорит, говорит, смена хорошая, смена плохая. Вот. И говорит, вы же род избранный. Свящ священнослужители царские. Вы представляете? Это не только за постарей. Мы все служители царя. Священнослужители царские, мы все служим царю. Наш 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 царь. Мы ну, в его царстве, песню первую, где это царство? -то, вот оно это царство. Вот оно царство. Его нет границ. Там где мы собрали, двое-трое. Вот оно царство. Не только там вечность и царство, здесь на земле царство. Мы сами строим это царство, вот это отношение наше. вот эта атмосфера внутренняя. Это очень важно. Когда, знаете, приходишь в церковь и ты, и ты понимаешь, что ты среди своих. Ты среди своих. Это очень важно. Ищи своих, ищи своих, не отходи от своих. И он говорит: мы избраны, вот священно избран, Священнослужители царки. Священнослужители, какое, какая это, знаете, честь служить. Царю, служение. не позорить его имя, быть достойным. Когда то в детстве у меня отец военнослужащий был, и кхм, пьяненький, бежал, там мелочи наши э, забирали у сверстников, ну, тех, кто поменьше, потому что тот, кто побольше мог сдачи дать. Вот, и э, не забрал, ну, убежал он, короче, ударил меня и побежал. И я за ним и так увлекся, что он в милицию забежал, а я за ним следом раз, меня поймали, посадили. На третий день, на третий день меня все спрашивали, фамилиями имя, отчество. Ну, малолетка еще, сколько мне было, 13, я знаю, 14 лет от силы. Вот. Спрашивали фамилию, и отчество. Не мог назвать фамилию, потому что, как бы, сразу бы поставил отца. Сразу бы поставил отца. И уже на третий день отец вызывают начальнику милиции, сидит отец, начальник милиции, говорит, ну, чего ты сразу не сказал, кто ты такой? Ты че? Ну чего ты вот тут сидел? Били тебя тут, издеваясь с тобой. Ну, он так не говорил, но во всяком случае по боку я получил, конечно. Вот. Понимаете, насколько было, ну, чтобы не опозорить честь отца. Вот насколько важно вот этого, знаете, страх Господень. Вот жить так, чтобы, чтобы это не нравится ему. Не делать так, чтобы, чтобы он опечалился. Когда Бог знает, что ты в Его команде, когда Он знает, что ты на него можешь положиться в любом месте, как та сестра, которая пришла и мне сказала, пошла к нам я ее встретил через пять лет, откуда я это знаю. Я ее нашел через пять лет. Это было в Бердичере. И она мне ну, рассказала свои переживания, как это все было. Она и забыла за этот случай. Она и забыла, а я ей напомнил. Она говорит, пойдем в церковь засветительство. Я говорю, пойдем. И в церкви это мессианская община в Бердичере. Вот я свидетельствовал об этом случае. И все радовались нашему Господу, потому что Господь, Он верный, Он никогда не, не опаздывает, Он всегда приходит вовремя. Род избранный, священнослужители царства, святой народ. Что значит святой народ? Это не то, что у тебя мимп над головой. Святой народ это народ отделенный, святой, отделенный, отделенный от греха, приближенный к чему? К Господу. Каждый день мы стоим перед выбором. Каждый день мы стоим перед выбором для того, чтобы сделать правильный поступок, правильный выбор. И правильно поступить. И от того, как ты правильно поступишь, будет твое внутреннее состояние. И ты будешь рад. Говорит, говорит радуйтесь и всегда радуйтесь. Но раз вы смотрите в глазах, радости нет. А чего? Потому что накопилось столько неправильных поступков, не знаешь, куда их идти. И оно не добавляет радости. И вот очень важно говорит, делать правильный поступок. Освещаться. Освещать. Потому что наш Господь, Он святой. И это очень важно для каждого нас. Мы здесь собрались для того, чтобы наполниться Духом Святым. Да, для того, чтобы наполниться Духом Святым. Это можно, это, это, это не только эпизодический момент. В этом, в этом можно жить постоянно. И это зависит от нас, не от Бога. Неужели Бог свою благодать дает выборочно и частями? Нет. Это зависит от нас, от нашей жизни, от нашего положения. Потому что статус нас нам позволяет, потому что Дух Святой живет в каждом из нас, и наполнение Духа Святого зависит только от нас. Ищите его, наше сердце, оно ну, должно быть открыто постоянно. Господи, помоги, чтобы сердце было открыто Твоей благодати, всегда и во всем быть, дай мне силы, мудрости поступать по Твоим, по твоим повелениям. Народ, принадлежащий Богу, которого он назначил объявить о своих великих делах и которые он вывел из тьмы на свет свой чудесный. Он нас, народ свой, вывел свой свет чудесный. Для чего? Для того, чтобы мы объявляли о его великих делах. Благовестие Христово. Я не стыжусь благовестия Христова, потому что она есть сила к спасению всякому верующему. Оно даже для меня, я верующий, для меня сила, потому что я, когда говорю благую связь, я наполняюсь силой. Сам, в первую очередь. И тому, кто, кто уже, кто услышит. Потому что когда слово Божье оно исходит из своих уст, Дух Святой начинает, начинает действовать. Я услышал, Дух Святой начинает действовать. Не мы спасаем. Слово Божье имеет как семя, оно имеет силу, силу Божью. Слово выпущено, Дух Святой начинает действовать. Надо услышать, принять в сердце свое. и тогда Бог начинает действовать. Поэтому э, благовестие это необходимое сила для каждого из нас, чтобы мы нигде не замолкали, чтобы везде говорили, чтобы не забывали о нашем статусе, потому что мы дети царя, мы не рабы греха, мы, я говорю, я сын царя, дочка царя, статус. Если Бог за нас, то кто против нас? Аллилуйя, слава Господу. Пусть Господь нас благословит сегодня и завтрашний день в этом посте, чтобы мы все исполнялись духом как можно сильнее, чтобы не забывали, кто мы есть на самом деле. Чтобы свой статус всегда поддерживали своей жизнью. И иногда словами, да? Своей жизнью, своей жизнью. Давайте встанем на ноги и помолимся об этом. Любой батько, мы вдячны тебе за те, что ты, Господи.